Переделка выхлопной системы на 904 моторе для съемной гофры. Все то же самое, что и у всех, только я трубу не укорачивал, она целиковая идет, не разрезал ничего. Главный нюанс здесь вот этот шов. Вот он под углом, не под прямым к трубе, а под углом. Просто старая вот вся система со старой родной гофрой положили, или вернее приложили гофру новую сбоку, обрисовали этот угол, все. Ну и вот. Единственное, надо отрезать вот здесь. И от такой же гофры, ну все там объяснено, точно так же приварили. И здесь также родной кусок, как входил в выхлопную, в глушитель, так и входит, просто к нему флянец приварен. Гофра Аугер, не скажу, что она суперовского качества, просто выбирал по времени, что быстрее придет. Кстати, хомуты Dinex вроде и фирмовые, но сделано в Индии, соответственно, качество, что Китай, что Турция, что Dinex, все одинаково. Ну вот, как-то так, все соосно. Минимальные переделки. 2 раза отрезать, 2 раза приварить. Все. Вот номер гофры Аугер. По ней можно подобрать уже там кому чего угодно. Вот номер хомута на гофру 508-10. Вот оно, индийское чудо произведение. Почему-то единица кверх ногами. Видно, не знает, как пишутся цифры. А так 508-10. Или это фирмовый знак, чтобы не подделывали. Так что вот гофра. Вот хомут.